Всем привет! Вы на канале Той Шоу. И сегодня я хочу вам рассказать, вернее показать, сделать обзор на куколок из Equestria Girls. У меня их вся коллекция. Это пижамная вечеринка. Вот. С кого бы начать? Давайте начнем с Rainbow Dash. Вот она такая красивая куколка, замечательная. У нее такие красивые радужные волосы. Все прорезиненные. Такие вот они резиновенькие. Такая вот у нее форма, она спортивная лошадка. Лошадка-девочка. У нее такой обруч красивый, ручки двигаются. Все ручки двигаются даже не только в локтях, но и в плечах двигаются. Вот можно любое положение сделать. Голова тоже двигается. Естественно, ножки тоже. Можно даже на шпагат ее посадить. Вот. В коленочках сгибаются. Вот такая вот красивая девочка. Такие вот у нее сапожки красивые. Так, это наша Rainbow Dash. У нее отличительный знак в виде молнии с облачком. И 2 браслета. Так, кто у нас следующий? Так, а следующая у нас Pinkie Pie. Ой, наша Twilight Sparkle упала. Ты будешь следующая. Так, вот наша Pinkie Pie. Замечательная, красивая. Это одна из моих самых любимых кукол. Вот у нее такое замечательное платьишко розовенькое. Шарики у нее, здесь сердечко на щечке, тоже шарики. Это ее отличительный знак. Также сапожки красивые с розовыми бантиками. Ручки тоже сгибаются и в локтях, и в плечах. Волосы такие розовые. Правда, она немножко тяжеловатые, эти волосы. Поэтому она не стоит у меня, не облокотившись. Только можно облокотить ее на что-то. Вот, тоже также ножки гнутся и в коленках, и можно и так. Еще у нее снимается юбочка. Вот здесь можно расстегнуть юбочку, и она будет у нас в таком купальнике. Вот такой вот спортивный купальничек. Так. Одеваем юбочку на место. Да, из-за волос, конечно, юбочку трудно одевать. Вот, застегнули. Вот такая вот. Кстати, юбочки снимаются практически у всех. У нас только у Rainbow Dash нету юбочки, у нее шортики. И эти юбочки, я думаю, можно каждому менять, переодевать. Правда, отличительные знаки на всех юбочках, ну ничего, все равно можно менять им одежду. Так. Следующий у нас Twilight Sparkle или Сумеречная искорка. Но мне больше Twilight Sparkle больше нравится. Также у нее тоже волосы резиновые, тоже все двигается. Также у нее тут ее отличительный знак на юбочке и на щечке. Также ручки двигаются везде, и в локтях сгибаются, и в плечах. Ножки также. Вот. Такие вот у нее красивые сапожки. Тоже тут же у нее нарисована тоже, по-моему, искорка. Звездочки. И тоже можно юбочку снять. Вот. Но мы не будем ее снимать. Вот такая вот красивая Twilight Sparkle. Так. Кто у нас следующая? Так, это же Rarity. Красотка Rarity. Тоже у нее такие красивые кудри сиреневого или фиолетового цвета, фиолетового больше. Тоже отличительный знак на юбочке, на щечке. Она такая беленькая лошадка. И на сапожках тоже вот у нее такие камешки. Вот такая тоже красивая. Также у нее двигаются ручки, сгибаются, крутятся. Вот в локтях и в плечах, везде. И коленки тоже можно согнуть. Вот так вот. Юбочку тоже можно снимать. Вот такая вот у нее юбочка, красотка наша Rarity. Так, Fluttershy. Вот Fluttershy может стоять. У нее она не такая тяжелая, и она может стоять. Вот у нее такие розовые волосики. Бабочка здесь. Здесь же тоже бабочки на юбочке. И на щечке тоже бабочки. И, естественно, на сапожках. Вот такой вот красивый у нее костюмчик. Ручки также в локтях сгибаются.
Вот. Можно так ее поставить. И также в плечах. И здесь тоже коленочки у нас тоже сгибаются. Вот такая наша красотка Рарити. Очень замечательные куклы. Такая серия очень мне понравилась. Они мне даже больше нравятся, чем большие куклы. Вообще красота. Также юбочку можно снять. Вот, и таком она у нас в купальничке в белом. Вот так. Так. Тоже очень трудно застегнуть из-за волос. Куклы очень удачная серия. Прям мне очень нравится. Я думаю, к ним будет еще много аксессуаров всяких. Я уже видела в магазине бутик Рарити. Пижамная вечеринка тоже. Там она в бигудях. В общем, красиво. Так, и последняя наша девочка, это Applejack. Вот она, наша Applejack. Она мне тоже очень нравится. У нее шляпка снимается. Косичка у нее такая красивая. Также тоже у нее отличительный знак в виде яблочек. Здесь яблочки. И на сапожках яблочки. Вот такая вот наша Applejack. Также ручки у нее тоже сгибаются. И в локтях, и в плечах тоже, и коленочки. Юбочку тоже можно снять. Вот такая красивая. Замечательная коллекция. Вот. Будем дальше собирать на них всякие аксессуары. Пишите в комментариях, какая вам куколка больше всего понравилась. И что бы вы хотели увидеть в других наших выпусках. Всем пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.